Зеус, привет! Сейчас мы видим лазерный станок с ЧБУ металла с кабинетом со сменной сторон. Размер 3 на 1,5 метра. Мощность 2 киловатт. Станина сварена из высококачественной листовой стали, повышена прочности твердости. Берущая караван используется известная фирма Жетус с фокусировкой стабильная работа без перегрева. Лазерная история используется известная фирма Макс. Если вы хотите узнать больше информации, со мной свяжитесь. До свидания.